привет! Мы сейчас на объекте. Купили вот такую газонокосилку. Это я собрала. Ну ладно, муж помог. Вот. И сейчас хотим вот этот участок маленький пока не перед домом сделать. Муж будет косить эту елку, рубить, постригать, не знаю как. Вот. И пару кустов. А я буду тренироваться вот вон до тудочки. До заборчика попробую сначала. Елку выпилили, те деревья. Вот так прошлись. И вот мы покосили немного. Вон какая разница. Вот что у нас получилось. Жесть, как это трудно. Это куча завтра будем носить. Это надо самим вырвать. Вот березку мы оставляем. Вот что мы срезали. Это надо выкорчевывать все. Постригли. Это смородину мы тоже оставляем. И завтра мы будем это все расчищать. На целую кучу. Вот. Потому что Бернштук, ну сад, да, он идет аж вон до вот этих колышек. А тут вот все вот живого забора, это все надо убирать. Это все ветки непонятные. Вот как у нас. Вот, с высоты птичьего полета. Наша сегодняшняя работа. Я прям стихами говорю. Ой, блин. Туда даже и не думали заезжать. Вот сначала это делаем. Теперь мы видим, где у него эти грядки. Это все надо выкорчевывать. Вот, сейчас вам покажу. Вот. Это дерево сейчас пилим. Устали, ужас как. Еще такое солнце. Наверное, градусов 30 у нас. Сегодня день у меня снимание обои. Вот. Это мы находимся в дочкиной комнате, в Лериной. Это я уже сделала. У меня осталась последняя стена. У меня вон специальная такая штучка есть. Наливаешь туда воды. Ждешь, когда она закипит. И паром надо снимать. Вот. Спустя несколько часов я сделаю эту комнату. Моя сегодняшняя работа сделана. И мне еще час остался. Сейчас пойду первый слой где-нибудь еще буду убирать. Но не в комнате Димы, так как там надо сначала и звездку все убрать. Покажу вам, что там творится. Сверху я не убираю обои вот тут, потому что мы будем выравнивать стены. И муж сказал не париться, он это все потом сам сделает. Все равно будем весь потолок снимать. Вот. Вот в таком вот состоянии у нас потолок после снятия облицовочных деревянных плат. Выглядит, конечно, ужасно. Посмотрим, что будет под ним. В Диминой комнате. Вот сколько потолка сняли. Это чтобы все заново делать. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.